Кронштадта. План был совсем другой. Кстати, строился по чертежам Петра. Была такая 18-метровая башня, 14-метровый шпиль, 29 метров в диаметре, 10-гранная. И в 3 яруса на ней располагалось 14 орудий. Вот такой форт был. Это со временем перестраивается, модернизируется. А все из-за того, что артиллерия мало скорострельна, компенсируется количеством орудий, потом увеличивается в площади. Сейчас эта форма вытянута пятиугольник. Ее можно было поставить 114 пушек. Но к началу 20 века это все устарело. Орудия снимают, и чтобы площадь не попадала, открывают на нем пороховую лабораторию. Ой, нет, станцию размагничения, как сказать. Нужна такая станция, чтобы снимать магнитные поля судов, чтобы приборы точно показывали. Очень важно, в военное время есть такие магнитные мины. Они реагируют на поля кораблей и взрываются. И чтобы вот этого не происходило, поля нужно обязательно снимать. Вот такие задачи стоят перед этой станцией. На конечности Кронштадта мы с вами видим маяк, такой красного цвета с лестницей, он 1837 года постройки. Но по поводу дополнения такое, да, про форт, то, что в наше время уже там никакой станции размагничивания нет, но все равно военный объект. Дело в том, что появляются корабли размагничники, и станции размагничения ставят сюда, и просто вот таких работ здесь уже не проводят, потому что им уже не нужны просто. Но все равно, повторюсь, Кронштадт военный объект. Почему мы с вами видим эту крепость здесь, вот в этом месте, а не в каком-нибудь другом? Но дело в том, что за ним до противоположного берега это мелководье. И корабли нашими тоже там не могут пройти. Вот оно, судоходное место, буквально 100 метров, где мы с вами идем. Поставишь крепость и можешь контролировать движение судов. Что было и сделано. И появляется крепость Кронштадт. И то, что приличное пространство противоположного берега, это мелководье, для нашей восточной части Финского залива вообще неудивительно. Взять Котовство сможете убедиться, здесь средняя глубина вообще составляет всего лишь 2,5 метра. А Кронштадтцам вообще проблема оккупации, вы можете километры пройти в обои, то по пояс, то по колено. Глубины небольшие, поэтому приходилось сами увеличивать, называть этот фарватер. И первый, кто за эту работу берется, это известный фабрикант Путилов в 1878 году. Так вот, он за 7 лет поднимает 11 миллионов кубов грунта, увеличил фарватер глубину 6 метров. Ну, для той поры было вполне достаточно. А мы в наше время довели фарватер уже 14 метров. Но при этом надо дополнить влево-вправо отойдешь, ты можешь попасть на те же самые 2 метра. Поэтому Лоцманская служба-то и пользуется спросом, и она, дорогие друзья, всегда была здесь. Еще с новгородской эпохи мы с вами проходим по пути, который все знаете из истории, как путь из варяг греки или путь из варяг варабы, как он раньше назывался. И вот новгородцы контролировали движение судов, и помогали здесь пройти. Но если что, Лоцмана называли на русский манер, и звучала эта специальность как знаток водной струи. Но бывает, что Лоцман ошибается, и самая известная история произошла при Петре, когда он за большие деньги купил корабль в Англии, он назывался Лондон. И вот несколько десятков миль, и осталось пройти кораблю до гавани Кронштадта, но умудрился корабль посадить на мель. Наказание Петр I приказал этому Лоцману жить на корабле 3 года, не спускаясь на берег. Но бедняга год протянул и умирает. Это место обозначено на карте, так и называется Лондонская банка. Банка называют на реке место вот мне. Отсюда не видно, находится за дамбой. Ну а справа от нас, дорогие друзья, мы с вами видим крепость император Петр I, или цитадель. Второй морской флот, который здесь строится, был открыт в 1724 году. Вообще все крепости у нас отличаются друг от друга проектами, все они оригинальные, ни одного повтора. И это больше похоже, проще говоря, на форму такой вот гантели. 2 бастиона, которые соединяет стена. В инженерной терминологии называется на куртина, где было 100 орудий форта. Назначение крепости было прикрывать подход к гавани нашего города. Был
деревянным мазом, то есть стенокромазом до крепости, но спустя 100 лет известным наводнением 1824 года просто смыло форт до основания наводнением. И вот тогда его перестроят в каменный гранит. Мы с вами видим собственную часть из этого материала. А вот здание на территории крепости из красного кирпича строится уже в конце 19-го. Когда крепость устарела, на ней сделали склад. Ой, склад. Пороховую лабораторию. Где развивались взрывчатые вещества, торпеды, бомбы, мины. Ну а затем все это доставлялось на многочисленные склады Кронштадтской крепости. В наше время форт тоже военный объект, и просто туда не попадешь. Он соединен с берегом Дамбы. За ним видно лесной массив, на его фоне серо-цвета бетонное сооружение. Вот это все и есть, это склады. Знаете, за этой крепостью вообще можно разделить наш остров на две части. Мы с вами идем с восточной, она всегда принадлежала городу. Она в данный момент проходим с западной, она всегда принадлежала военному. К чему веду разговор? Наш город ограничен своим ростом населения, ничто нового не построишь, как все военные занимают. Поэтому во все времена у нас было население, но максимально это 40 тысяч, не более того. Но в наше время военные все больше и больше уступают территорию городу. Уже известно, что есть новые проекты для новых жилых комплексов. Вот, дорогие друзья, ну что ж, дошли мы с вами до самой известной крепости. Вот он, форт императора Александра I. Стены его уже видны. Справа от нас по ходу движения, которые любят сравнивать с фортом Боярд. Да, очень похоже. А ведь наша даже больше, размером 90 на 60, французская 70 на 40. На примере этой крепости хочу вам сказать вообще принцип строительства эпохи гранита и свайное основание. Под нее забиваются сваи, под эту крепость забит аж 5000 таких свай. 11-метровых, половину длины вбивалась в грунт, основное пространство заполнялось специальным гидравлическим раствором на основе извести. Ну и когда такая площадочка вставала, поперед вокруг нее опускали режи, коробы, ящики, наполненные камнем, землей. И уже когда они достаточно возвышались над водой, стелился двусвечный настил, устанавливались козлы. Возле козлов 4 работника, 2 каменотеса, 1 плотник, 1 рабочий. На кузовах располагались рельсы, а по рельсам передвигали краны, благодаря которым поднимали вот такие гранитные блоки. Что интересно, связующий элемент, как цемент, не использовали, он плохо держит гранит, поэтому между собой соединяли специальными пилонами, стержни такие железные использовались. Но вот за деньги убрались в 1845 году, он был торжественно открыт. Газету той поры прозвали еще фрегатный дом. Точное примечание. Стилька похожа на бот корабля той эпохи, когда артиллерия была мало скорострельна, компенсировалось количеством, было на нем 123 орудия. На первом ярусе даже были пороховые ракеты. Основание фото мы с вами видим внутренний изгиб. Это хороший водоотбойник, чтобы не заливало первый ярус. У крепости есть еще и вторая история. Он называется форт Чумной. Я вам обязательно ее тоже расскажу, но уже после поворота. Как видите, мы так все потихонечку больше и больше забираем влево. А опять же справа по ходу движения, если чуть дальше посмотреть, видно бетонное сооружение еще одной крепости. Форт тут называется Великий князь Константин. Крепость, на которую пробуют что-то все новое, вооружение, броню, укрепление. Вот видите, бетонное возвышение такое, к примеру, да? Это тайная батарея, разработка 70-х годов 19 века. На 2 платформах поднимались орудия, производили выстрел и обратно опускались на перезарядку. Вот такая интересная разработка для той поры. Но к началу 20 века отказались от этих систем. Главный минус, что слишком все это было громоздко, сложный механизм эксплуатации. От этой системы все-таки отказались. Хотя там пушки две были там, каждая весила по 20 тонн, калибр орудия 270 миллиметров. Это даже в нашу минуту очень приличный калибр. За минуту успели делать выстрел, это считалось хорошей скорострельностью для той поры. Но наша
Уже в начале 20-х все это демонтировали, ничего там уже такого не осталось. Но, кстати, дорогие друзья, крепость Форт Константин вы можете посетить, там есть что посмотреть. Там есть гостиницы, кафе, музей маячной службы, можно внутрь помещений попасть, сверху по ним полазить, как говорится. Так что, знаете, есть крепость, где вы можете побывать. Да, даже ходит бесплатный автобус от остановки Петровского парка, то есть от нашей пристани, буквально пройти 100 метров вперед. Ну вот, дорогие друзья, мы с вами идем прям наглядно. Проходит корабль через морские ворота Петербурга, да, то есть в той стороне Балтика. Но если нашим городам угрожает наводнение, перекрывается это большими воротами. Вот рядом с башнями белого цвета конструкции. Это они есть водозаборники, водопорты, как их называют. Их вперед себя выталкивают на электровозы тягачи. Когда это проделано, внутри этих створ стоят насосные станции, они в цистерны начинают вкачивать воду. Уже когда это сделано, они опускаются до порога 16 метров. Под этими 16 метрами лежит 9-метровая толщины бетонная плита, а уже под ней проходит подводный тоннель, чья продолжительность почти 2 километра. В 2011 году он был открыт, и тем самым вообще закончилось строительство Данибы. Мы с вами так называем, а так КЗС, комплекс защитных сооружений от наводнения, потому что несколько видов защиты у нее, я вам только про одно рассказал. Как происходит наводнение? Для нас опасно, ведь только одно направление ветра – это юго-западное. Когда с Балтики сильными ветрами гонятся на наши города, наклонная волна. То есть она невысокая, а длинная, ну и может занимать несколько километров. И вот одна на одну так вот нагоняет, получается, что вода Финского залива, она запирает просто мину. Все вот это смешивается, и вот такие подъемы воды и образуются. Самый известный это 1824 год. Вода поднялась на отметку 4,21. Ну, это, кстати, не самое большое. Это вот в петербургских летописях, да, это так. А вот в 1692 году, когда шведы были в этих водах, они могли наблюдать подъем воды на 25 футов, а это уже 7,5 метров. У нас там 6,5, то есть напрашивается вопрос, куда делиметр вдруг такое повторится. Но оказывается, что такие большие подъемы воды здесь происходят только раз 3000 лет. Раз в 1000 лет вода на 5 метров. Ну, потому что проводятся исследования, наблюдения за наводнением, вот такие результаты работы были сделаны. Полностью оправдывает свое строительство вот с 2011 по наше время нас уже выручило от 18 подъемов воды. Так что дамба себя полностью, как говорю, оправдывает, да? То есть справиться с наводнением такой высоты. Об экологии тоже продумано, даже вот такое учитывается, едет машина по дамбе, она грязная, идет дождь, соответственно, смывает грязь в машине, и напрямую это не попадает в Финский залив, нет, грязная вода идет в стоки, а стоки ведут в вычистные сооружения. В этой дамбе строено 22 таких сооружений. Все фильтруется и попадает в Финский залив чисто. Как показатель, что у нас вода все же еще хорошая, именно в сентябре почему-то рыбакам в сети попадаются раки. Да, они у нас здесь есть, потому что наша часть, восточная Финского залива, достаточно пресноводная, на 98,7% пресной воды. Интересный улов был в 1851 году. Здесь поймали атлантического сетра весом в 213 килограмм. 80 из них была черная икра. Ну, известно, что эта рыба, когда идет на нерест, он ищет именно пресноводные водоемы, вот такая к нам заплутала. Но, надо сказать, здесь почти 100 лет ловились подобные, после этого почти еще 100 лет ловились подобные экземпляры. В наше время атлантический осетр — это большая редкость, он занесен в Красную книгу России. Опять же, дорогие друзья, справа по ходу движения мы с вами видим еще одну крепость ближе к тому берегу, ближе к дамбе. Белое сооружение на нем, да, это форт Граф Минютин. У нас в честь реформатора 19 века Минютина. Крепость, на которой в 1881 году впервые попробовали башенное орудие. 6 таких башен поставили. Каждая башня весила 500 тонн веса, 8 метров в диаметре, 30 сантиметров броня. Внутри две пушки, которые сами весят по 20 тонн. А калибр орудия был 270 метров. То есть я вам рассказывал, что на форт Константин тайная батарея, да, и вот такие же пушки были
И здесь только их уже только получается 12 штук. Но к началу 20 века все это устарело. Главный минус башни, что никакого обзора. Да и появляются пушки, которые были дальнобойные, скорострельные. Как вот на крейсере «Авроре». Называется орудие системы «Камер». Вот такие там были тоже установлены. Сейчас, опять же, справа по ходу движения мы с вами будем проходить одинокую такую разрушенную башенку на островке. А ведь тоже было когда-то крепостью. Форт назывался император Павел I. Крепость, которая была в 2 раза больше, чем наш вот этот Форт Александр I, который любит страны с плохом порядком. А он был в 2 раза его больше. Строился на 11 лет и в 1855 году был открыт. Но мы с вами видим только одну разрушенную башню. Это связано с строительством событием 1923 года, когда крепость была признана устаревшей, чтобы площадь на ней не пропадала, сделали склад. Много чего